Такой корень-бальзам, девочки, должен быть в каждой семье и в каждой аптечке. Он для взрослых, и для детей, и для пожилого возраста, для всей семьи. И этот корень широкого спектра действия, 50 эфирных масел есть в составе, которые согревают, когда вы кашляете, например, мажете на горло, полоскаете горлышко, отит, если турундулу делаете, гайморит у кого тоже турундулу делаете. И если вдруг суставы заболели, пяточки, да, там трещины, тоже намазали, у кого варикоз тоже, девочки, у кого артрит, артроз тоже помогает. Для заказа переходи по ссылке в шапке профиля, я тебе расскажу, как можно его заказать в твоем городе.